Стихи о детстве. Плещеев. Огни погасли в доме, и все затихло в нем. В своих кроватках дети заснули сладким сном. С небес далеких кротко глядит на них луна. Вся комнатка сиянием ее озарена. Глядят из сада ветки берез и тополей и шепчут: охраняем мы тихий сон детей. Пусть радостные снятся всю ночь малюткам сны, чудесные видения из сказочной страны. Когда ж безмолвной ночи на смену день придет, и грезы песня птички веселая прервет, цветы, как братьям милым, привет пришлют им свой, головками кивая, блестящими росой.